В последнее время кто только имя мое призовет, и того спасу. Насколько будет тяжело людям. Будет туго и уныние народов всех. Всего земного там. От мала до великих, всех континентов и всех народов. И вам говорю, время последнее, время старшее. Благодарите Господа за все скорби, тесноту, досаду всякого рода. И этим спасайтесь, не ропщите, потому что ропотом хилят, а благодарите Господа за все.